растоптать корабль несложно. А вот все-таки оценить так, чтобы учесть его плюсы, честно учесть, это не так просто. У меня к ним какие-то теплые чувства, честно. Я достаточно часто вот именно там по Пионерской как раз таки между кораблей прогуливаюсь. Я прям прощался с этим домом. Я прям классно там жилось. Я прям приехал туда, чтобы посмотреть в эти окошки и сказать им спасибо, до свидания. Естественно, идеального ничего нет, но так как у каждого дома одни и те же критерии, но по каждому критерию свой дом имеет свои преимущества, то как раз человек должен выбирать не на основе какого-то общего рейтинга, да, общей оценки, а именно с тем, с чем он готов мириться и с чем он не готов мириться. Поэтому, выбирая дом, смотрите в разрезе. Всем привет, с вами снова Топ Недвиж. Наконец-то долгожданный выпуск про корабли, если быть более точным, 600-ю серию в окрестностях метро Пионерская. С вами я, собственно, как обычно, Шаров Егор, Руслан Пометько и Лавретьева Наталья. Корабли — это для непосвященных 600-я серия. Усеяно, собственно, достаточно много локаций у нас по городу, и станция метро Пионерская, не исключение, да, то есть они там разместились между Коломяжским проспектом, плюс, что у нас там еще, Парашютная, Байконурская и Аэродромная. Вот, собственно, вот в этом прямоугольничке кривом у нас все корабли и поместились. Там есть исключения, но, может быть, мы о них там как-то еще упомянем сегодня. В свое время. Stроили это все удовольствие с 1970 где-то по 1985, и застройка шла по направлению от метро к Байконурской, вот так вот назовем. Если нам что рассказать про корабли такого базового, типа, чтобы для людей, кто не в курсе, что это такое, чтобы было понятно, о чем речь. Совсем, может быть, кто-то не видел. Почему они называются кораблями? Потому что у них лентами идут окошки. Вот в каждом этаже они идут как... Получается, реально, как иногда в кораблях встречается. Благодаря этому, кстати, там большие окна. Они прикольные, из них много чего видно. К огромному сожалению, это и теплопотери, и все прочее. Углубляться мы не станем. Если вы видите вот так вот ленточками идущие окна, будьте уверены, это наверняка корабль. Это панельный дом. Это те дома, которые придумали в Советском Союзе для того, чтобы... Даже вроде как все-таки есть смысл говорить блочный. Может, конечно. Которые придумали для того, чтобы перейти от пятиэтажек к каким-то более крупным, более современным, что ли, постройкам. Появляется лифт. Ура! Это огромное счастье. К сожалению, в 21 веке нам не кажется, что это крутые дома. Давайте обсудим то, насколько они умирают, а насколько они все еще живы. Честно говоря, вопрос нашего выпуска, я думаю, будет такой. Вообще корабли были задуманы даже больше не для того, чтобы перейти от пятиэтажек к более чему-то серьезному, а именно за счет того, что они строились секциями. Так как секции были присоединены отдельно, то есть это отдельная секция, как пристройками, то могла освоиться любая территория любого ландшафта. Их больше присоединяли друг к другу, повторяя ландшафт, тем самым это было более безопасно и менее затратно. Насчет безопасности есть версии, там есть великая история, точнее известная история про домик на Кустодиево, который построили за месяц, он развалился. Не успели его сдать даже. Там перепутали раствор, был 30-градусный мороз, он неправильно сцепился. Официальная версия такая, да. А как там, что там, неизвестно. Но при этом, да, мы видим, Они что не достаточно... успели поклеить обои. От этого дом хуже чуть-чуть сыграл. Они такие, сопромат, провал, тройка, дом перестраивать. Так что покупайте с обоями. В итоге, да, мы увидим, что достаточно много домов стоит до сих пор, вроде не развалились, там даже люди живут и даже некоторые не жалуются. Я думаю, что мы так договорились, да, что нам проще будет для обсуждения вот такого большого, типа, не знаю, там, кластера, да, как это называть, да, легче все-таки выбрать какой-то усредненный домик, да, по нему, по адресу, поэтому как-то пообщаться, да, и сделать поправочку, что если вас интересует тоже корабль, но он будет где-то подальше, то делайте поправочки, да, там, на транспортной доступности и так далее. Итого, как вот этот золотой стандарт для обсуждения, мы взяли дом на аллее Поликарпова 3, корпус 1. То есть он вроде не самый ближний к метро, но находится недалеко, он вроде уже, наверное, это лучшее из кораблей, что там может быть, потому что он не граничит с какими-то громкими большими транспортными артериями. Я думаю, что на нем мы сможем выстроить какую-то картину вообще по этим домам. Переходим к выставлению оценок, к нашим критериям. Первый критерий – это инфраструктура.
Инфраструктура кораблей, естественно, это инфраструктура Пионерской станции метро. Она в первую очередь известна тем, что это крупный деловой торговый центр, где проживает 1 триллион населения. И в связи с этим Пионерская в основном воспринимается как огромный человейник. Так и есть, скорее всего. И кораблей это касается в полной мере и степени. Это спальник, построен еще в советское время. То есть это обозначает, что у вас там школы, садики, всякие штуки-дрюки вот эти присутствуют. Деревья выросли уже выше домов. Все это довольно симпатично выглядит. Все в порядке. При этом людей может быть многовато. Торговых центров может быть многовато. Если вы смотрели наши предыдущие выпуски, пересказывать смысла нет. Если не смотрели, то вот этого краткого экскурса, я уверен, будет точно достаточно. Моя оценка 4. Это хорошая инфраструктура, но из-за того, что народу многовато живет, ее нельзя оценить выше. Слушай, а тут, серьезно, у меня перед глазами оценки все наши, да, и я понимаю, что у нас, допустим, по инфраструктуре сейчас у кораблей наихудшая оценка. Примерно так и должно быть. Когда мы берем корабли, мы берем, конечно, конкретный корабль, но разумно оценку сводить к средней. Кораблик, чем дальше находится от метро, тем хуже. Тем у него вот меньше. Так давайте это будет делать поправку тот, кого интересует конкретно тот дальний. Как-то нечестно по отношению к кораблям, если мы будем усреднять ее оценку, если есть, хороший. По инфраструктуре, допустим, Поликарпова 3, я не верю, что это хуже, чем Коломежский 15. Лучше. 100%, Да. Ну вот, наверное, есть смысл подтянуть сразу к Коломежскому 15. А это там 4,15 или где-то столько? 4,2 у тебя. 4,2. Например, можно так поставить. Да. Это довольно справедливо. У Коломяжского 15 есть ладно. свои, там из Коломяжского 15 ты вышел, и у тебя появляется здесь магазин, тра-та-та-та-та-та-та-та. Я все-таки за то, чтобы мы говорили про конкретный корабль и говорили о том, что поправочка может быть типа по остальным за счет удаления. Иначе, просто обидно за корабль. Мы их возьмем сейчас и обидим с такой поправочкой. Больше, чем 4,2 не поставлю. Дальше больше, чем 4,2 не торгуюсь. У меня и нет цели, но для меня это очень спорное решение. То есть моя оценка по кораблям, то есть вот за счет как раз аллеи Поликарпова 3 конкретного выбранного дома, 4,8. Вау! То есть, еще под предыдущий выпуск мы обсуждали там ЖК «Мастер», да? Этот ЖК у нас вообще базируется на инфраструктуре, которая была сделана для кораблей. Вообще исключаю вариант, то, что у него оценка может быть выше, чем у корабля. Просто я ставил-то оценки, исходя из кораблей всех, и такой думаю, чем дальше, тем хуже. В среднем, 4. Как-то так. 4,2 это нормально, да, хорошо. Лучше из кораблей, и, на мой взгляд, не может быть ни у чего вообще там инфраструктуры лучше, чем у корабля. И вообще у советских домов у них всегда в этом плане есть преимущество. Не может быть каких-то прям совсем плохих оценок по транспортной доступности у дома, который находится на Пионерской. В принципе, соответствует общему уровню вот этой локации. Есть вопросы по пробкам, давайте найдем, а где их нет. Вопрос парковки, он такой, там, средний, потому что в любом случае и по аллее Поликарпова есть где поставить машины, и во дворах все-таки вроде какие-то проезды есть. Что-то вроде как-то народ выкручивается, и прям большой какой-то ажиотажа по каким-то стоянкам уличным, паркингам как-то не наблюдается. Наверное, за счет того, что близко к метро, и не так это принципиально важно, когда ты живешь в этой части. Мне кажется, людям грустно, но люди привыкли. А что ты сделаешь? Куда ты машину поставишь? На балкон ее забери. Что-то как-то около. Да. Лоджию. Это ж корабли, у них лоджии, балконов нету. В общем, моя оценочка здесь по кораблям 4,3. Она такая средненькая, типа не максимум, но и тоже далеко не минимум. У меня то же самое, 4,3. У меня то же самое. Поправочка 2 метро рядом, можно дойти пешком. 3 метро? Кто больше? Она скоро откроется. Следующим критерием у нас идет комфорт проживания. Тут, наверное, одна из самых спорных ситуаций выходит, да, по кораблям, потому что вопрос типа социального окружения, да, насколько это там ровно, неровно, достаточно ровно. Как бы это ни звучало, хуже не будет, только если... Хуже будет. Хуже будет в Хрущевках и Брежневках. Нет, у меня будет оценка выше, кстати, на Хрущеве и на Брежневке, да. Оценка ниже у меня будет, будет. Дойдем.
Но там есть в любом случае еще именно что общежитие, к ним тоже могут быть вопросы. Но, в общем, по комфорту проживания, мне кажется, вот то, что ключевое, ну, вряд ли мы будем там искать огромные плюсы, но вот именно из минусов, да, это мусоропровод, который никак не отделен от пространства лестничной площадки, от вот этого квартирного холла этой площадки, где ты заходишь в квартиру, да, то есть ты в принципе открываешь дверь и вот она, вот она жизнь. Полэтажа. Ну, полэтажа, и в итоге вот такое устойчивое состояние газовой камеры, да, на всю лестничную площадку, оно там практически обеспечено. То есть понятно, что если мусоропровод эксплуатируется как следует, то типа все хорошо. Но как часто он эксплуатируется как следует? И как это происходит, опять-таки, начиная там, типа, с первых этажей, где вони все больше, ну, то есть, как бы, с первого этажа до последнего, на последнем у тебя, возможно, даже не воняет. Но вот на этажах пониже ты это вынужден, скорее всего, в кораблях будешь ощущать. Также у нас есть проблема шумоизоляции по кораблям за счет тонких стен. И... Выбирайте корабли. Это, на верхней палубе номера. Да. Про знаменитую шумоизоляцию кораблей, да, когда ты действительно можешь услышать соседей не просто сверху, а в принципе, когда ты слышишь соседа, ты можешь только в принципе сориентироваться по направлению, откуда идет звук. Предугадать, насколько это этажей, насколько стенок в сторону, неизвестно. То есть там уже не поймешь. Могут быть большое количество версий, да, там появляется. Похвалить корабли по комфорту, да вроде толком нет. Я не могу придумать ничего, кроме того, что там можно отнести где-то к планировкам, там есть какие-то свои плюсики, площадочки детские, типа, что вроде как они где-то рядышком в любом случае есть, и ты этим можешь попользоваться. Это большие открытые дворы, все-таки школы, садики, всякие такие штуки. Насчет, это сложно прямо к комфорту прилепить. Короче, когда их строили, наверное, это было на тот момент жилье с комфортом. Это же какая-то там типа называлась чуть ли не финская серия, откуда-то их сперли. Ну типа, да, сперли. Я что-то то ли типа вроде у поляков или в этом смысле. Короче, сперли они их оттуда, где тепло, вот что дело. Вряд ли у финнов-то. Сперли, не сперли, а по крайней мере, вот если взять, например, тот же корабль и тот же Коломяжский 15, да, несмотря на то, что корабль старый дом, но там учтена роза ветров. То есть ты, когда заходишь во двор, ты понимаешь, что тебе становится тепло, и какой бы ни был ветер на улице, твой ребенок может вышагивать там, и его не продует. А Коломяжский 15 это ж капец, ты туда зашел, тебя через этот проход. Пусть закаляется. Я родом с Владивостока, нас там как бы вот эти и... розы ветров там точно не учитывали. Нет, типа. Открытый ветер это одно, а когда сквозняк это совершенно другое. То есть в новых домах по какой-то причине это не учитывают. Вам не кажется, что вся Пионерская это один большой сквозняк? Нет. По поводу комфорта. Вот что мне в голову пришло. Слушайте, там лифт есть. На тот момент, пожалуй, комфорт какой-никакой присутствовал. На сейчас эти дома мало подходят. Да, это все еще получше, чем землянка. Но менее качественного жилья в Петербурге, прям искать надо. Мы, конечно, знаем и вам расскажем в следующих выпусках, но надо поискать. Моя оценка за комфорт, я вам прямо скажу, прям супер низкая, 1.8. Там некомфортно в первую очередь потому, что это жилье сильно устарело. Очень сильно устарело. Оно стоит только потому, что нам его нечем заменить. Моя оценочка 2,5, она повыше, чем у Руслана, конечно. Я, наверное, где-то внутренне просто протестую. Мне почему-то кажется, что как бы это... не знаю, не звучало, самому не верится, но все-таки это более комфортно, чем Коломяжский 15. Более зелено, более для жизни, больше ощущение, что типа ближе к природе, что ли, да, ближе вообще к тому, как вот должен жить человек, а не работать. Да, то есть, как мы говорили про Коломяжский 15, типа, что это больше такое, типа, апартаменты и так далее, более коммерческое, а это действительно как-то больше для жизни. Вот за счет этого комфорт я чуть подтягиваю, но понятно, что это вообще не мечта и вообще не про то, то есть это какие-то особые навыки только если тренировать, тогда тебе комфортно. Убедил. Добавляю 0,2. Двоечка. Yeah. Я опять подобрее, я ставлю 3. В первую очередь сейчас к комфорту в том числе относится время, затраченное на ту же дорогу. Зелень, да, как сказал Егор, это обязательно. То есть ты окно открываешь, и у тебя, если окно во двор, то ты дышишь свежим воздухом, а не
не чем-то другим. То есть я бы комфорту... А тут еще, кстати, важный момент, действительно, что-то вот мы вообще не проговорили, у кораблей у тебя есть действительно шанс, даже если мы говорим о доме, который самый ближний к метро, там испытатель вот этот 11, да, у него есть корпуса, которые удалены уже от испытателей. Пролесок, да, как и будто он бы и сам есть даже между, не стоит да. на испытателе, там же карман. Да, то есть у тебя только если вот у тебя прям окна на испытателей входят, ты такой, блин, что-то шумно. Я что-то жил с неудобно. окнами на испытателе, и ничего. Вообще не сильно напрягало, да? Но правда, тогда, возможно, и машин было меньше. Нет, машин было примерно столько же, это было чуть больше 10 лет назад, может 15 в пределе. Ну, проспект и проспект. Ну да, но он же у тебя не прям под окнами. Нормально все. Короче, там... Ну, плюсы тоже есть, да, Обязательно. и по атмосфере во дворе, и по зелени, и по удаленности от дороги. Контингент там тоже неплохой, поэтому я бы не дала сильно плохо. Я вот прям даю твердую 3. Вот когда я начал говорить про свою оценку, пояснять, почему я так типа вот не очень дружелюбно отнесся и поставил 1,8, ладно, 2 балла. В первую очередь я раздумывал о том, насколько мне комфортно жить в этих квартирах. Эти квартиры в первую очередь славятся тем, что они маленькие. Это и невысокий потолок, 2,5, ну извините. Маленькие кухни, 6,3, ну где-то, кстати, в кораблях есть большие, ну поищите. Но у планировок есть довольно большие плюсы. Во-первых, эти компактные квартиры, все-таки по 4 штучки на этаже, это раз. Во-вторых, там хорошо удерживается баланс между однушками, двушками, трешками, четырешками. Студии нету. Вот смотрите, да, мы, например, сейчас видим квартиры по десятку, дома, да, с десятком квартир на этаже, где студий половина, 60%, ну вообще никто не стесняется. Вот это плохо. И корабль на этом фоне выглядит как, слушайте, да норм, честно говоря, построили-то. Просто чуть-чуть бы там плиточку на полу бы постелили, уже можно было как комфорт-класс продавать. Поэтому сильно мало этим планировкам нельзя поставить. Получается, что чем мы недовольны в планировках, это тем, что они, извините, все одинаковые под копирку. Изменить внутри квартиры ты почти ничего не можешь, потому что это картонный домик, он как бы типа что-нибудь тронь, он весь соберется, сложится. И кухоньки такие маленькие, что жить в них уже прям супер неохота. Во всем остальном планировки в полном порядке, я бы Еще сказал. один есть у трешек проходные комнаты. И опять же, вот этот элемент тоже присутствует. Она вот так и вот так делает. И что ты там исполнишь? Потому что, ну, извините, дом, вот такой дом. Все, выкручивайся. Я ставлю планировкам 3. Это прям хорошая, мощная, плотная оценка, удовлетворительно. Я тоже ставлю 3. Маленькие кухни, проходные комнаты, то, что там большие прихожие, да, вроде можно поставить шкаф, но можно было бы эту полезную площадь в ту же кухню запихать. Да, точно. Вот, поэтому я ставлю тоже 3. Моя оценочка по планировкам на самом деле 2,2. Пока самая низкая вообще в районе, предсказуемо, понятно. Вроде и можно похвалить, мне не так, они, скажем так, ну, противны, да, эти планировки, но в целом, в сравнительном варианте, то есть, ну, не дотягивают эти маленькие кухоньки. И, ну, в отличие действительно от современных домов, да, санузлы раздельные, да, есть место под какую-то там, ну, типа, где оставить вещи с улицы, да. Помещается. Нормальная ванная помещается, не укороченная. То есть комната там 16, по-моему, с половиной минимум, что может быть. То есть, ну, нормальная, не 11 метров, там, комнатушка. Все нормально. Ну, просто, ну, есть пережитки вот эти вот, типа, 6-метровой кухни, которые, ну, не позволяют тебе сказать, что это хорошо. Ну, очень больно 6-метровая кухня. Короче, для бесплатной квартиры, во. Правильно? Да. Да. Моральный износ – это очень сложный вопрос. Честно, вот я считаю, моральный износ кораблей – это реально прям большая проблема для города. Я с ужасом представляю себе, что могут построить на их месте наши нынешние умельцы. И я ни за что не согласен, чтобы кто-нибудь хоть пальцем тронул эти корабли для того, чтобы их перестраивать. Касается это и морального износа, и, как вы понимаете, точно так же физического. Моральный износ в первую очередь начинается с того, что эти планировки с 6-метровыми кухнями у всех на слуху, никто их не хочет больше видеть. А звукоизоляция. Никто не хочет про корабль слышать вообще. Никто не хочет смотреть визуально на эти полосочки окошек, потому что они себе представляют, как внутри это выглядит, как там холодно, как их надо заклеивать скотчем.
Вот эти все ужасные вещи, ну, можно сказать, из детства. А как же панорама? Окна отсутствие и так далее. Вот, ну, честно говоря, по сравнению с другой недвижимостью из детства, в корабле окна панорамные охереть какие. Это большой плюс. Вот этот лифт, который один, можно мне сделать в 2 раза больше квартир на этаже? Я согласен. Бахните мне грузовой лифт туда. Ну, я понимаю, что некуда. Но было бы норм, правда? Сколько раз в жизни он тебе понадобится? Вот прям понадобится грузовой лифт. Каждый раз, когда он мне понадобится, Пойдешь по лестнице нормально. я В хрущевках вообще без лифта живут. Я сам еще ладно там как-нибудь. Так в хрущевках лифта нет. Зато можно диван засунуть в окно на лебедке. Так, что? Моральный износ. При этом, что ничего хорошего в них уже больше не осталось с моральной вот этой вот точки зрения, мы не можем ставить супер низкую оценку, она будет несправедлива. Потому что зеленые дворы, приятное ощущение спального района, если эти дома замочить, уничтожить, снести, больше никогда не получится восстановить. Просто этого современный век, коммерческий, этого больше не сделает. Я ставлю 2,5, обливается сердце у меня кровью, и я сам слезами готов обливаться на этом месте. К огромному сожалению, мы должны признать, что этим домам уже ориентировочно конец, но заменить их нам сегодня нечем. Очень драматично звучало. И неубедительно. А поставьте музычку, там, скрипочку такую, типа. Я не думаю, что с кораблями там так все плохо. Вообще изначально, когда они задумывались на более долгий срок, чем те же хрущевки. То есть если хрущевки строили как временное жилье, то как раз корабли строили на долгосрок. Особенно с учетом вот этого секционного типа строительства, что там хорошо выдерживает движение почвы, именно поэтому все стены несущие. Единственная проблема, если говорить вот о самой структуре строения, это фасад, который действительно там нарушен, и шумоизоляция с улицы, и теплоизоляция, но за счет таких фасадов сырость в квартире, ну не сырость, а как бы вот влажность поддерживается, то есть в этих домах наблюдается меньшее пересыхание воздуха, и вот даже по статистике меньше там астматиков и аллергиков именно в таких домах, они довольно-таки экологически чистые, поэтому я не совсем согласна прям с такими сильно низкими оценками. Я бы поставила где-то там 3,3 кораблям, они действительно будут еще стоять и стоять. Единственное, что нужно сделать, это утеплить фасады и сделать им более там вид, который действительно соответствует городу. В целом, делов-то. Ну, это помогло бы на какое-то время. Например, это не очень в тему, конечно, но я видел, просто случайно, к слову пришлось, я видел, как в Баку переделали вот эти дома. Не совсем такие, у них свои серии, но очень похожие. Они их, короче, облицевали вот этим красивым их песчаничком. Всякие придумали вот эти хреновинки. И прям реально, да, вот так вот снаружи. Так и на ветеранов уже есть отреставрированные, нормальные, да. То есть там единственная, вот я говорю, единственная проблема, если говорить о конструкции, это в плане удобства, что там несущие стены нельзя перепланировки делать, а в плане именно конструкции, что говорит там о безопасности, о тепле и так далее, то это вот внешний фасад, который, если сделать, это будет намного дешевле, чем сносить. И ну, я считаю, что в этих домах есть жизнь, и мало того, в будущем, сейчас расскажу про экономическую. Ну, наверное, это лучшее решение, которое мы можем сейчас принять по поводу этих домов. Да. Сносить их нельзя. Ну, нет. Ну, ничего не сделаешь, потому что что мы будем делать со всем вот этой ситуацией? Утеплить, облицевать, сделать посимпатичнее, я бы согласился. Но они уже это начали делать. То есть на юге, вот проспект Ветеранов, Автово, они уже делают эту обшивку, и она довольно-таки симпатично выглядит. Я в смешанных чувствах, но и в принципе я предполагал, что когда мы будем обсуждать корабли, тут как-то будет сложно. С одной стороны, будет очень хотеться, во всяком случае мне, их подтянуть куда-то вот высоко, да, и как-то все-таки сказать, что они недооценены. А с другой, ну, вроде есть действительно объективные какие-то факторы, которые тянут вниз. Мою оценку я могу озвучить 3,3. Но на самом деле для морального износа она достаточно высокая. То есть вот я сейчас смотрю, Коломежский 20 я оценил 2,9. Не могу сказать, что типа я очень рад кораблям, так скажем, да, вот, но при этом... Если вот про моральный износ говорить, у них морально есть свои уже преимущества относительно каких-то
более там современных домов. Типа лучше снесем Коломяжский. О! Вот так это и работает, в принципе. В итоге окажется, что они там через энное количество лет снова там смогут войти в моду. Да? Они будут как раз за счет своей какой-то... Примерно 2027 год. Если не развалятся. Не развалится. Я не могу их, прям уничтожить, при том, что на сегодняшний день, конечно, к ним есть вопросики. Вот достаточно много. 3,3. Как Егор говорит, что если они останутся живы, то есть даже несмотря на то, что у них вот плохой фасад, который пропускает сырость, ветер и так далее, в таких домах я, например, меньше видела той же плесени, чем в абсолютно новых домах, которые там немножечко задержали по строительству и неправильная заморозка идет строительство. То есть меньше в кораблях плесени той же, чем в новостройках. Поэтому я не согласна, что они не будут долго жить. Я думаю, что они еще прослужит нам. Тут отсылочка к хрущевкам, да? То есть вот это вот распространенный миф, что хрущевки, они там сверх какие-то временные, да? Что у них там срок службы ограничен там 40 годами всего лишь, и они все уже там свой срок полностью износили, и вообще почему они не развалились. Так, собственно, вот эти вот факторы, которые дают возможность кому-то там заявлять, что хрущевка там более 40 или там даже 20 лет стоять не должна, это там изоляционные материалы. То есть, когда ты разбираешь хрущевку по деталькам, там вот такие сроки службы только у вещей, которые просто должны быть заменены вовремя. У плиты, у которой там у внешней стены, у перекрытия между этажами, все те же 100 лет. Срок службы, она будет долго и упорно стоять. Что у Бурдж-Халифа срок годности их железобетонных конструкций сотни лет, может побольше. Да, честно говоря, у хрущевки-то тоже может то же самое случиться. И, собственно, то же самое про корабли. Все нормально там именно по какому-то запасу прочности, да не развалится он, все нормально. Даже там те же вопросы вот этой вентиляции и так далее, но у них также есть уже хотя бы там подвалы. Они часто, кстати, сухие, не затоплены эти подвалы в кораблях, то есть адекватно построены, адекватно как-то эксплуатируются. То, что я бывал в кораблях, практически всегда и не чувствовал даже на первом этаже сырости. Они там проветриваны, там не копится эта вся сырость, то есть нормально там все. Но и при этом мы, естественно, не можем сказать, что это вообще нет износа. Есть огромные вопросы к, в принципе, физическому износу именно фасадов. Они традиционно хреновые, пока их не подлатали. Бывает, подлатали, также отштукатурили, и через годик, уже не алло, уже не прикольно. Вот, поэтому здесь, прям какой-то высокой оценки быть не может. Они самые древненькие у нас из домов, которые мы обсуждали пока. Но и все так же не уничтожишь. Нормально там все. 3,5. Моя оценочка. Я остаюсь последовательной. 3,3. А мне хочется сказать, что вы меня прям убедили. Я был настроен прям пониже оценки ставить. 3,3. Физический износ, безусловно, присутствует. Мы его можем увидеть своими глазами. Но, знаете, вот у меня случайно до сих пор в памяти осталась картинка просто рассыпающегося. Я романтика. И я такой, типа, это вы, конечно, построили, так построили. Корабли в порядке. Больше 3 точно. Это более чем удовлетворительное состояние. Можно купить и жить. Без удовольствия, но можно. На мой взгляд, у корабля очень большие перспективы. Объясняю почему. Потому что мы уже все видим, и те, кто заходит там на рынок недвижимости, на тот же Авито и Циан, мы видим, что в городе уже в принципе особо не остается мест для того, чтобы строить. А то, что строится за городом, у них сниженные стандарты по качеству строительства, то есть мы знаем много таких примеров, когда стены бумажные. Людям ничего не останется делать для того, чтобы, в принципе, сейчас такая мода у нас идет на время, на любовь к себе, на вот это вот на все. Поэтому у людей не останется выбор, тренды диктуют свои правила, как экономить себе время на ту же дорогу. И вот эти территории, где как раз построены вот эти вот корабли, они очень сильно пользуются спросом.
То есть тот же Коломяжский 15 мы себе построить не можем, хотя мы выяснили уже, что это не очень. И слава богу. Да, и слава богу, что он не выгоден. А вот место для роста у кораблей экономического еще есть. То есть сейчас он растет где-то в среднем где-то 7% в год. Но когда люди, а мы уже видим, что студия за городом в том же Девяткино стоит там 6 миллионов, и двушка в корабле Я что-то думал, 4 ровно. стоит тоже 6 миллионов. Понимаете? То есть выбор приоритетов уже сам за себя отвечает. Предполагаю, где-то на 70%, что к 2027 году, все аналитики уже об этом говорят, и экономические, и политические, что к 2027 году, когда у нас вот этот вот немножко кризис закончится, как раз именно у этих домов есть шанс на большой прирост по цене. Потому что люди за город уже не захотят, будет больше спросом пользоваться локации ближе к метро, соответственно, спрос подстегивает и цену. Если говорить уже сейчас, то есть не о времени, когда закончится кризис, то для аренды уже сейчас они подходят. То есть мы видим, что, например, студия какая-нибудь там захудалая уже приносит 35 тысяч в месяц, далеко от метро, 3,5 километра от метро, а, соответственно, квартира рядом с метро в том же Корабле может приносить тоже неплохие деньги. То есть вход маленький, а прибыль за счет аренды высокая. Поэтому я предлагаю все-таки ориентироваться тоже присматриваться к этому жилью. Оценку ты можешь ставить? По ликвидности? Соотношение цена-качество у нас критерий. Соотношение это близко цена-качество к я бы ликвидности. поставила. ликвидность неплохо, это прям Я бы хорошо, поставила можно прям переименовать. 4 бы я поставила. Насчет сегодня и аренды, да, все равно. То есть, мне кажется, там какое-то время назад, может быть, и другое было соотношение, но на данный момент огромное количество арендаторов, которые готовы будут заплатить деньги, чтобы это было оправдано, да. Зайдя в парадную в Корабле, оттуда нахрен вылетят. Точно. Но вы уже прям как категоричны, вы как будто бы в каждой парадной находились. Вот я заходила в парадные, где все кафелем отделано, причем классным кафелем, где стоят цветы, где идеально чистые запахи. Это же все равно зависит от, если появится какой-нибудь активист, да, как я, потому что я вечно ору, мне вечно все не нравится. Понимаю. Если появится активист и просто всех настроит, но это Когда-нибудь это может произойти, То есть безусловно, я но бы на парадные сегодняшний не день ставила. я вообще не готов подтвердить то, что парадные в кораблях, там даже 50% в хорошем состоянии. Нет. В сделках с недвижимостью мы должны быть пессимистами. Нам платят за то, чтобы мы предусматривали риски. Так вот, риск того, что хорошая парадная в Корабле превратится в катастрофу, он высокий, осязаемый. А вероятность того, что... А что там появится, что туда приедет Наташа и всех уговорит сделать ремонт, не очень высок. Наташа одна, и, знаете, по ходу в корабль она жить не поедет. я в корабль жить не поеду. Опа! В общем, некому делать ремонт в Корабле, совсем больше некому. Даже Наташа отказывается. Такая вот ситуация грустная. Нет, я говорю, что по соотношению цена-качество. Просто у меня есть другие инструменты, куда я инвестирую, а люди, которые инвестируют в аренду, они могут 30-ку иметь на Корабле. Я думаю, что... При низком входе. Я думаю, что за 35 хату можно сдать. Вот 100%. Поликарпова 3. Сделать ничего такой ремонт, бумажные обои, мебель из Авито. За 35 ее сдать удастся. 100%. Купить ее можно за 6,5. Вот примерно такая математика. 100%. А там студия стоит, то есть вход низкий. Но для меня дальше это особо ничего не значит. Ну да, вот такие деньги получаются. Получаются. Так я-то и говорю, что в плане инвестирования для жизни so-so. Ага. Для оценки ликвидности Так. это хороший ликвидный объект, особенно через пару лет. Да. 100%. Хорошей покупкой корабль на Пионерке за те деньги, которые за него просят, я не могу назвать. Это хорошее, мне слово такое не подходит. Она удовлетворительная точно, всяко. Всегда квартиры на Пионере, корабли в том числе, стоили подороже, чем все остальное. И когда ты покупаешь качественное жилье на Пионерской, ты такой думаешь, окей, я переплачу. Спору нет. Когда ты покупаешь жилье базовое, у тебя задача сэкономить. И переплатить за адрес, за Пионерскую, но за корабль, я не согласен это считать качественным решением. В остальном у меня претензий к ним, прям нет.
Честно, вот к соотношению цены и качества нет. Это недорогое жилье, базовое. Оно примерно совпадает по цене с ценой какой-нибудь студии в городе. Типа, так всегда было, так, наверное, и должно быть. Ну, если не случится каких-то там существенных изменений. Я поставил соотношение цены и качества 3,3, и вот у меня здесь подписано. Дороговато для корабля. Я считаю, что цена 6, и там 6 с хвостом, а там, ну, они есть, естественно, дешевле 6, ну, типа... Ну, блин, их и, наверное, метут, либо они просто подожженные, да, эти корабли. Вот. Заплатить больше, чем 6 миллионов за корабль на Пионерской, слушайте, давайте я за 5 куплю на Просвете. А ты купишь за 5 на Просвете? 300 где-нибудь, Просвет культуры 5300, что-нибудь такое. Ну, так это же будет хуже, точно. Это Конечно, будет. Я не спорю. Но если у меня есть задача сэкономить, я поехал. Ну там ликвидность. Если у меня есть задача Пионерская, не буду я корабли покупать. Зачем мне корабль на Пионерской? В чем смысл? Вот у меня вот такая идея. Я понимаю, что каждый смотрит со своей колокольни. Вот у меня такая мысль. Поэтому оценка 3,3. Оценка 4,2. Уф! Уф! Вот, хоть кто-то. Как зато прикольно, что у нас наконец-то хотя бы разные мысли. Вот. Когда мы говорим о соотношении цены и качества, то есть ты получаешь все плюсы вообще хорошей, сильной локации по минимальной цене. И это не та история, как я вообще не думал никак делать никаких параллелей с загородной недвижимостью, да? Но уж так случилось, раз мысль туда пошла. Вот действительно, ты тоже можешь купить недорогие метры в загородной недвижимости, да? Но ты прям точно там думаешь о том, а сколько этот дом простоит, сколько ты вложишь в то, чтобы он не упал, не развалился, да, то есть ты должен будешь в это вкладывать, и там вообще, в принципе, зачастую, когда строится под продажу, можно даже действительно попасть на ситуацию, когда там не заложено вообще прочности в этот дом, чтобы хотя бы просто во время ипотеки ничего-то не вкладывать. Ты по-любому там будешь вкладывать. Здесь, ну, типа, все нормально. Мы только что поговорили, он не развалится. Ты взял эту квартиру, ты действительно сдаешь или живешь и получаешь все блага человечества, да, по реально минимальной цене. Причем цена здесь даже есть 160 за метр, но это первые этажи. Это они, конечно, там понятно темные, у них свои там минусы, но это охренеть какая низкая цена. Ну, на втором там не намного подороже. Ну там 190, 210. В жилье соответствующего класса. В хрущах и хуже. Ну и получается, что у меня по соотношению именно цены и качества вообще претензий нет. Противоречиво, кстати, вот это действительно у нас получилось такой наиболее спорный выпуск, где прям есть противоположные где-то даже точки зрения во многом, да. Это на самом деле отражает вообще вот это и особое мнение, и вообще что такое советский фонд. Вот не старый, а вот советский, да. Потому что действительно там есть очень много плюсов, на которые мы посчитали, что это все плохо по умолчанию. Нет. Многое там с опережением времени даже, мне кажется, построено. По кораблям у меня к ним какие-то теплые чувства, честно. Я достаточно часто вот именно там по Пионерской как раз таки между кораблей прогуливаюсь. Ну там понятно, у меня есть определенные маршруты, которые мне нужны как минимум раз в неделю, да. То мне там приятно находиться. И я нормально отношусь к тому, что я там могу жить. Если еще мне повезет с соседями, вообще сказка. Не обижайтесь, пожалуйста, если живете в кораблях. Именно вы точно наилучший сосед. Но мне кажется, единственное, что там может быть плохо, это соседи. Типа, если тебе повезло с соседями, вот тебе просто парадная, вообще адекватная сказка, никаких проблем нет. Даже вот эта 6-метровая кухня. Да насрать на нее. Особенно, когда мы сравниваем со студиями. По кораблям даже элементарно то, что вот там это просторное расстояние между домами, да, до наличия даже кошаков на улице. Мне это все приятно, мне там хорошо находиться. Мое особое мнение по кораблям, да вообще 4,5. Мне нравятся корабли, мне нравится старый фонд, мне нравится то, что планировали в принципе по кварталам в Советском Союзе. Не из серии того, что типа как хорошо было раньше, да, а потому что, действительно как-то было приятнее, не знаю, больше, может быть, думали люди. Даже вот эта вот идея, которая маленькой кухни, чтобы хозяйке не нужно было там типа постоянно ходить, там меньше было движения и так далее. Это крутая идея, которую потом легенда начала продавать с X5 там, ценником, да, охренеть. То же самое, но просто давайте мы это назовем смарт и будем продавать дороже.
Ничего Смарт, плохого. Ничего плохого. Кухня это самая грязная территория. Ай, кухню дорого ремонтировать, ай-яй-яй-яй. А если у тебя кухня закончилась, вот, и у тебя не помещается бытовая техника, ты можешь не тратить деньги на бытовую технику. Правильно все? Ничего, короче, Зачем тебе посудомойка? Ничего плохого 6-метровой кухни нет. В том, что перебиваешь, есть. В том, что... Ну извините, а давайте тогда это по очереди, по отдельности снимемся, тогда вообще диалога не будет. Я бы 4-4-3 бы поставила. Нет такой оценки. 4,35, да? Не, давай 4,3. 4,3. Опять вы меня убеждаете в том, что можно поставить побольше. Я внутри себя понял сейчас, что я разделяю, как было хорошо в Советском Союзе, о чем я ничего не знаю, и как выглядит дом-корабль. Вот. Если убрать, как было хорошо в Советском Союзе, какие прикольные дворы, как здорово, что есть школа, как классно, что распланирована вся действительно поквартальная территория, а не просто клевые разноцветные дома тебе нахерачили. Вот это все. Полностью согласен. Полностью согласен. Но я оставляю это за скобками. Для меня особое мнение заключается в том, что кораблям пора уйти в прошлое. И поэтому они не могут получить больше, чем 3. Удовлетворительно. И при этом меньше, чем 3 поставить нельзя, потому что меня действительно ужасает перспектива того, что может на их месте оказаться. Именно поэтому для меня 3 это прям сильно взвешенная оценка. И послушав вас, мне хочется накинуть от души, что называется. Поэтому становится 3,3. Вот примерно такая история. Я, когда жил вот на Испытателей напротив метро, я прям прощался с этим домом. Мне прям классно там жилось. Я прям приехал туда, чтобы посмотреть в эти окошки и сказать им спасибо, до свидания. Так что корабли это довольно клево. Просто не совсем... Просто вроде бы как сейчас придумали, как сделать лучше. Но это примерно, как знаешь, в принципе... Точно, ты такую классную мысль начал. Многим людям, в принципе, известно, как жить лучше, как жить правильно, да? Но при этом никто этого не делает. То же самое, мне кажется, с застройщиками. Они все знают. Но нет. И знаете еще что? Мы же ведь не знаем, как время обойдется с теми домами, которые сейчас построены. Но подозреваем, что гораздо хуже, чем с кораблями. 100%. Очень вероятно. Очень вероятно. Короче говоря, мы можем на Какое теплое окончание. любящей ноте завершить эту беседу. И снова принимаем поздравления, мы справились, мы посчитали средний балл. У нас опять есть закадровый спикер, в этом случае это у нас Денис, он нас поддержал, выставил свои оценки, мы их учли при выставлении. Просто поехал на осмотр кораблей. И не вернулся, слишком далеко уплыл. Прямо оттуда и ставил на Да, эмоциях. но поставил. Ну да, главное, что справился, действительно поддержал, мы все учли. Оценочки можно было увидеть в табличке, которые были до этого видеоряда. И того, что у нас получилось. Средняя оценка, средний балл по кораблям. У Руслана вышло 3,2, у Дениса 2,8. Но он просто, видимо, не проникся вот этой теплотой, которая у нас все-таки как-то получилась. А он не в ту парадную попал, может. Да, именно так. У меня получилось 3,6 и уже выходит, что традиционно самая высокая оценка у Натальи 3,7. Средний балл получился 3,36. И это результат, который корабли размещает на 6-м месте. То есть пока что на последнем месте в локации станции метро Пионерской. И при этом мы вроде как брали, старались взять типа один из лучших кораблей под рассмотрение. Мы понимаем, что, наверное, те, которые подальше, у них может даже еще и похуже было. Зато мы не натягивали оценки за уши все-таки. Ну, где-то поднатянули, конечно. Но... Ну, не за уши. Да, не за уши, а это за душу. Ну, скажем так, растоптать корабль несложно. А вот все-таки оценить так, чтобы учесть его плюсы, честно учесть, это не так просто. Мы, кажется, ну так. Классная фраза. Я хочу, на самом деле, обратить внимание на то, что в рейтинге вот у нас получилось там 3,36 средний балл у корабля. И ближайший, скажем, кто смог победить, это
Королева 7 с отрывом всего 0,3. И вот это, мне кажется, важный результат в том плане, что вроде как более новые дома, более модные и так далее, если их разбирать по критериям, они далеко не всегда оказываются настолько далеко, настолько сильнее, настолько лучше, чем то, что ну, просто привыкли считать уставшим. Да. Да. Мы и так, когда начинали этот проект, знали, что он не зря. Но когда начинаешь видеть прям, как маленькие первые результаты формируются в общее видение, представление о рынке, это вообще, ну, честно говоря, это что-то особенное, к этому даже приятно быть причастным. Я бы добавила, что у людей, которые смотрят такие видео, у них все время закрадывается вопрос, а есть ли вообще что-то идеальное? Естественно, идеального ничего нет, но так как у каждого дома одни и те же критерии, но по каждому критерию свой дом имеет свои преимущества, то как раз человек должен выбирать не на основе какого-то общего рейтинга, да, общей оценки, а именно с тем, с чем он готов мириться и с чем он не готов мириться. Поэтому, выбирая дом, смотрите в разрезе. Звучало как вообще последний выпуск рейтинга, но нет. Не дождетесь. Следующий дом, который мы разберем, это будет Коломяжский 28, корпус 3. Что из этого выйдет, узнаем в следующем выпуске. Спасибо за внимание, ждем ваших реакций, очень ждем адресов, которые вы хотите, чтобы мы побыстрее как-то обсудили, потому что даже до других районов своим чередом мы доберемся через энное количество лет. Поэтому можно, короче говоря, отправить супер спасибо наверняка, платное. И тогда мы подумаем, что можно сделать, чтобы ускорить процессы. Мне кажется, что-то проблема в этом месте конкретно, вот в этом стуле, да, то есть там какая-то коммерческая кнопочка, какая-то да, может быть. Местечко явно заразное. Пожелания бесплатные. Все, подтверждаю, точно, гарантирую и жду. Всем пока. Умрем в нищете.